Так, у нас в Харькове такая уникальная волонтерская организация, которая не только кормит, не только кормит желудок, но и кормит душу. Не побоюсь этого слова сказать. Эти святые имена насыщают именно душу, насыщают любовью, счастьем, умиротворением, преданностью. И это именно то, что душа искала миллионы лет. Представьте себе. Мы всегда стремимся к этой любви, полюбить Бога. Но Его полюбить можно лишь искренне, бескорыстно, служа Ему. Но этот уникальный метод бхакти-йоги, который мы практикуем, позволяет прямо сейчас любому, каждому присоединиться с нами в этом воспевании, прославлении Бога и тотчас же почувствовать умиротворение, как минимум, счастье, любовь, как максимум, зависит от чистоты вашего сердца. Итак, мы всем желаем удачи, любви и счастья. Пожалуйста, присоединяйтесь.